السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شاهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Рахим. Хазур говорит, перевод этих аятов следующий. Месяц Рамадан – это месяц, в котором был ниспослан Коран, как наставление для людей и как ясное знамение наставления и развлечения. Так что тот из вас, кто застает этот месяц, пусть постится в нем, а тот, кто болен или в пути, то пусть постится такое же число из других дней. Аллах желает для вас облегчения, и не желает Он для вас затруднения, и чтобы завершили вы число дней, и чтобы возвеличивали вы Аллаха за то, что Он наставил вас, и чтобы благодарили вы. В Священном Коране Всевышний Аллах очень подробно рассказал нам о важности и статусе Священного Корана и о том, насколько необходимо следовать ему, и о том, какие люди принимают его в качестве наставления и какое влияние он оказывает на человеческую жизнь. Говоря коротко, есть еще много вещей, о которых Всевышний Аллах подробно разъяснил нам в Священном Коране, для того, чтобы мы, следуя этой великой книге шариата, закона Бога, развивались не только духовно и нравственно, но получили также и мирское развитие. В аяте, который я прочитал, установлена связь между месяцем Рамазан
и благословением священного Корана. और इस आयत में И связь Рамазана с Кораном указывает на еще большую важность месяца Рамазан. Изрекая месяц Рамазан — это месяц, के साथ в котором был ниспослан Коран, ताल्लुक कायम Аллах сообщил нам, что эта совершенная последняя книга шариата связана с Рамазаном. करके रमज़ान की अहमियत मज़ीद उजागर की गई। И тот человек, который хочет развиваться в вере и хочет, чтобы эта последняя совершенная книга шариата распространялась в мире, и мир узнал ее, इस आखिरी и кто хочет перенести себя во времена святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и тот, кто хочет обрести приближение ко Всевышнему Аллаху जो चाहता и услышать «Я близок», आखिरी और मुकम्मल тот должен выполнять свои обязанности в отношении месяца Рамазан и священного Корана, लाए और и должен понимать важность связи между ними. दुनिया है कि अपने आप को हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ले जाने की कोशिश करे। जो शख्स चाहता है कि अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करने की कोशिश करे और फ़इन्नी करीब की आवाज़ सुने, तो फिर रमज़ान और कुरान का हक अदा करें, इनके आपस के ताल्लुक को जानें। इस महीने ने ये फासले Расстояние между ними, और महीनों которое в обычные дни кажется очень большим, समेट कर в этот месяц сократилось, и они приблизились друг к другу. इस महीने से Так что настоящий верующий должен в этот месяц приложить усилия для того, чтобы получить от него как можно больше пользы. मुफस्सिरीन ने Толкователи Корана написали о важности постов Рамазана, ссылаясь на эту часть аята, и сказали, что о них ниспосланы специальные повеления в Священном Коране. Хазрат Обетованный Мессия мир ему тоже изрек, что только из слов «месяц Рамадан» — это месяц, в котором был ниспослан Коран, становится ясной важность Рамадана. यही एक फिक्र है И затем он также сказал, что по причине этой важности воздаяние за посты тоже очень велико. तो ये भी फरमाया कि इस अज़मत की Но только для тех, которые понимают связь между постами и Кораном и выполняют свою обязанность в отношении этого. वजह जो И эта обязанность заключается в том, रोज़ों और कुरान के чтобы вместе с постом читать священный Коран, слушать его толкование и размышлять над этим. कुरान करीम को पढ़ें, इस पर गौर करें। Поскольку мой анализ свидетельствует о том, что среди нас есть достаточно большое количество людей, которые даже в месяц Рамазан не выполняют свою обязанность по отношению к священному Корану, मैंने जायजा то есть не уделяют этому должное внимание, से ऐसे हैं बड़ी तादाद и даже если они читают его, то читают мало и без желания. Как бы то ни было, этому следует уделять особое внимание. मतलब है कि जो तो Затем पढ़ना चाहिए उस तरह есть еще одно значение слов. Месяц Рамадан — это месяц, в котором был ниспослан Коран, который состоит в том, что в этом месяце началось ниспослание священного Корана. Хазрат Аиша, да будет доволен ей Аллах, повествует, что каждый год в месяц Рамазан святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, साल вместе с Джибрилем повторяли ту часть священного Корана, которая уже была ниспослана. कुरान का दौर किया करते थे। И в год, когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, скончался, दोहराया गया कुरान की они повторили священный Коран вместе с Рамазан 2 раза. का उसवा Так что этот пример святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и его образ действий, согласно решению Всевышнего Аллаха, कुरान करीम обращает наше внимание к тому, एक बार что мы должны в течение месяца Рамазан прочитать священный Коран, по крайней мере, 1 раз. गौर भी करें। И как я уже сказал, мы сможем понять слова Всевышнего Аллаха как наставление для людей только в том случае, если мы будем размышлять над ним, हुदन लिन्नास тогда мы сможем понять, что он является наставлением людей, для тех людей,
которые хотят получить от него наставление. И, конечно, невозможно получить наставление без его чтения и понимания. Так что чтение священного Корана является необходимым, потому что Всевышний Аллах изрекает, что Он — наставление с ясными знамениями. То есть людям повелено, чтобы они читали его не только потому, что в нем есть наставление, но и более того, в каждом наставлении приводится ясный довод, поэтому читайте его, старайтесь понять его и действуйте согласно ему. Потому что если что-то становится понятно посредством доказательств, то можно действовать согласно этому должным образом и всем сердцем, понимая дух этого наставления. Затем в этом аяте говорится, что это наставление содержит в себе ясные знамения, и поэтому донести это наставление до других легко, и им будет нетрудно понять его. И этим проповедованием выполняется повеление священного Корана вести джихад, проявлять усердие на пути Аллаха посредством Корана. Затем он изрекает, что Коран также является развлечением, то есть он содержит в себе такие веские доказательства, которые различают между истиной и ложью. То есть человек, который следует ему, отличается от других людей. И, безусловно, тот, кто следует учению священного Корана, конечно, будет отличаться от других. Состояние его практических дел, его духовное состояние и состояние его веры будут заметно отличаться от других и будут находиться на высочайшем уровне. И когда речь идет о сравнении Корана с другими книгами, и речь идет о доказательствах священного Корана, то никакая другая книга или религия не может противостоять ему. Потому что в нем содержатся такие учения и такие исторические доказательства, и по сравнению с другими религиями в нем содержатся настолько веские доводы, которые доказывают его величие, подобно ясному дню. Священный Коран с самого начала и до самого конца объявляет, что он от Всевышнего Бога, и он до сих пор сохранен в своем первоначальном состоянии и всегда будет сохранен. Затем Всевышний Аллах говорит о том, что вместе с постами Рамазана, который является большим усердием, надо приложить усилия, чтобы читать эти сокровища знаний и мудрости, изучить их и сделать это учение частью своей жизни. Следует размышлять над его повелениями и прожить свою жизнь согласно ним. И в этот месяц надо обновить ту часть Корана, которую вы знали наизусть и забыли ее. Надо заново восстановить ее в своей памяти, читая снова и снова. И надо сделать самоанализ о том, до какой степени мы действуем согласно Священному Корану. И об этом повелевает нам Всевышний Аллах, потому что эти вещи могут украсить наш здешний мир и жизнь будущую. Хазрат обетованный Мессия мир ему относительно слов аята «наставление для людей» и как ясное знамение наставления и развлечения изрекает. Первое из них состоит в том, что он дает наставление о тех религиозных знаниях, которые люди забыли. Вторая состоит в том, что он дает разъяснение тех знаний, которые раньше были даны кратко. И третья его особенность состоит в том, что он, будучи развлечением, различает между истиной и ложью в тех делах, относительно которых возникли разногласия и спор, являясь окончательным словом. Так что Священный Коран является такой совершенной книгой, собравшей в себе все учения и давшей разъяснения относительно каждой вещи,
что нет ничего подобного ему. И указав на ошибки всех прежних религий, он восполнил недостатки всех прежних книг. Это является милостью Всевышнего Аллаха к нам, что Он возник в это время Хазрата Обетованного Мессию, мир ему, и затем даровал нам возможность уверовать в Него, и посредством Него Он предоставил нам возможность понять важность Священного Корана и обрести глубокие знания, содержащиеся в нем. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, предоставил нам сокровища знаний и глубокого понимания Священного Корана. Эти правильные знания можно получить, прочитав его книги. Сейчас я представлю вашему вниманию несколько избранных цитат из его книг, из которых становится ясными статус и важность Священного Корана. И этим обращается наше внимание к нашим обязанностям, чтобы мы читали его, действовали согласно ему и научили этому других. Я дал небольшое разъяснение аята, который я прочитал в начале проповеди, а теперь я представлю вашему вниманию несколько избранных цитат из Писаний Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Он изрекает слова Хатама Набиин, печать пророков, которые сказаны о святом пророке, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сами по себе требуют и естественным образом в этих словах содержится понимание того, что та книга, которая ниспослана святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, должна являться печатью всех книг, и в ней должны содержаться все совершенства, и эти совершенства действительно в ней содержатся. Потому что для ниспослания Божьего Слова существует общее правило и принцип, что чем большей святой силой и духовным совершенством обладает человек, которому оно ниспосылается, тем большая сила и величие содержится в словах, ниспосылаемых ему Богом. Поскольку святая сила и духовное совершенство святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, находились на высочайшем уровне, выше которого никогда не было ни у какого человека и не будет в будущем, поэтому Священный Коран тоже, по сравнению со всеми прежними книгами и писаниями, находится на той высочайшей ступени и том высочайшем месте, которого не достигла никакая книга, потому что способности и святая сила святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, достигли самого высокого уровня, и все степени совершенства достигли своего завершения в нем, и он достиг высочайшей степени духовности. И Священный Коран, который ниспослан ему, является достигшим совершенства, и так же, как на нем завершены совершенства пророческой миссии, также на совершенном Коране завершено чудо ниспослания Слова Божьего, и таким образом он, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, стал печатью пророков, а его книга — печатью книг. Все, какие только возможно степени и основания для того, чтобы называться чудом Божьего Слова, достигли самого высокого уровня в его книге, в Священном Коране. Будь ли это в отношении ясного изложения и красноречия, будь ли это в отношении порядка расположения тем, будь ли это в отношении изложенного в нем учения, будь ли это в отношении совершенства его учения, будь ли это в отношении результатов этого учения. Одним словом, под каким бы углом зрения мы ни посмотрели, для нас будут очевидны совершенства Священного Корана, и этим подтверждается его чудо. Это является причиной того, что Священный Коран не требует показать пример какого-то особенного дела, напротив, он требует показать пример, подобный ему. То есть, в каком бы аспекте вы не хотели состязаться с ним, состязайтесь. Будь ли это в отношении ясности изложения и красноречия, будь ли это в отношении смыслов и значений,
будь ли это в отношении учения, будь ли это в отношении тех предсказаний и секретов, которые содержатся в Священном Коране. То есть, под каким бы углом зрения мы ни посмотрели, все это является чудом. Затем, рассказывая о важности Священного Корана, он изрекает: если бы у нас не было Корана, и только сборники хадисов были бы теми источниками веры и вероучения, которыми можно было бы гордиться, тогда из-за стыда мы не могли бы смотреть в глаза другим народам, представляющим другие религии. Я поразмышлял над словом «Коран», и для меня открылось, что в этом благословенном слове содержится сильное, победоносное, великолепное предсказание, заключающееся в том, что этот Коран является книгой, достойной того, чтобы читать его. И наступит время, когда и другие книги будут включены в круг чтения, но Коран будет признан наиболее достойным того, чтобы читать его. И в то время для защиты чести ислама и искоренения лжи только одна эта книга будет достойна чтения, а другие книги будут заслуживающими того, чтобы стать совсем заброшенными. И слово «фуркан» — развлечение — это и означает, то есть только одна эта книга станет различающей между истиной и ложью, и никакая другая священная книга или книга хадисов не будет иметь такого значения и статуса. Поэтому теперь оставьте все книги и днем и ночью читайте только книгу Аллаха. Очень несчастным является тот человек, который не обращает своего внимания к священному Корану, и его голова днем и ночью склонена над другими книгами. Наша община всем сердцем и душой должна быть занята и погружена в чтение и размышления над священным Кораном и оставить занятия хадисами. Очень жаль, что священному Корану не уделяется то внимание и то совместное учение, как это делается в отношении хадисов. Если в настоящее время вы возьмете в руки священный Коран, то победа будет за вами. Перед этим советом не сможет устоять никакая тьма. Затем, разъясняя в одном месте о средствах улучшения нравственности, он изрекает: как обрести изменение и улучшение нравственности? Ответом на это будет только молитвой, которая является истинной мольбой. Размышляйте над священным Кораном. В нем содержится все. Подробное объяснение добрых дел и пороков, и также в нем есть вести о будущих временах и так далее. Хорошо поймите, что такое представление дает та религия, против которой невозможно выдвинуть никакого обвинения, потому что она приносит все новые и новые благословения и плоды. В Евангелии религия не разъяснена совершенным образом. Его учение соответствовало только его времени, но оно совсем не может считаться соответствующим всем временам и во всех ситуациях. Такая честь оказана только священному Корану. В нем Всевышний Аллах рассказал об исцелении от каждой болезни. Он улучшил все способности человека, и если он обнаружил какое-то зло, то он сообщил о пути избавления от него. Поэтому продолжайте читать священный Коран, не прекращайте молиться и постарайтесь сделать свой образ жизни соответствующим его учению. Хазрат третий халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, рассказал, что однажды один из миссионеров Пакистана поехал с визитом в Китай. Это было во время Мао Цзэдуна. Этот министр спросил у Мао Цзэдуна: «Как вы смогли осуществить такие революционные изменения в своем народе?» Мао Цзэдун ответил: «Ты спрашиваешь у меня? Иди и посмотри на пример своего пророка, читай священный Коран и действуй по нему, и ты получишь все». Значит, другие люди, обладающие разумом, независимо от того, верят они или не верят в ислам, тоже видят свет в священном Коране. Затем, рассказывая о чудесах священного Корана и о том, какое духовное преобразование происходит в людях,
В результате исследования учению Священного Корана он изрекает: другим чудом Священного Корана, которое для нас является очевидным и ощущаемым, это те удивительные духовные изменения, которые произошли по благословению следования Священному Корану и из-за влияния нахождения в обществе святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Когда мы смотрим на то, какими были эти люди до того, как они приняли ислам, каким был образ жизни и обычаи этих людей, и какими они стали после обретения чести нахождения в обществе святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и в результате исследования Священному Корану, и как изменилась их вера, их нравственность и характер, и общение друг с другом, и образ действий на то, как они перешли из состояния, которому были присущи все дурные привычки, в благое, чистое состояние, то нам, увидев это великое влияние, которое даровало людям, сердца которых были покрыты ржавчиной, удивительную свежесть, сияние и свет, придется признаться в том, что это влияние было сверхъестественным влиянием, которое могла осуществить только десница Всевышнего Бога. Здесь рассказано о причинах этого духовного преобразования, которое заключается в нахождении в обществе святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, исследовании учению Священного Корана. Потом он изрекает: затем пусть будет также известно каждому справедливому человеку, какими стали те же самые невежественные, дикие, неумные люди с нечистым характером после того, как они вошли в ислам и приняли Коран, и какое влияние на них оказали книга Бога и нахождение в обществе пречистого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В течение очень короткого времени это изменило их сердца таким образом, что они, после пребывания в невежестве, обогатились глубокими знаниями религии, и после любви к комфорту, в котором они жили, они настолько растворились в любви к Аллаху, что они оставили свою родину, свое богатство, своих близких родственников и свою честь ради довольства Всевышнего Аллаха, обладающего наивысшими достоинствами. Эти обе цепочки, их первоначальное состояние и их новая жизнь, которые они обрели с принятием ислама, описаны в Священном Коране настолько ясно, что глаза любого праведного человека с добрым сердцем, прочитавшего о них, невольно наполняются слезами. Чем было то, что так быстро вытянуло из одного мира в другой? Этим были только две вещи. Первое — это то, что пречистый пророк, благодаря своей святой силе, обладал очень сильным влиянием на людей, и такого человека, как он, не было и не будет. Второе — это очень сильное и удивительное влияние чистой книги Бога, всевластного, живого и самосущего, потому что никто не может показать пример того, что какая-то другая книга произвела такое удивительное изменение, которое произвел Священный Коран. Духовным опытом сотен тысяч святых людей является то, что благодаря следованию Священному Корану сердцу ниспослается Божье благословение, и возникает удивительная связь с благородным другом, Всевышним Аллахом, и на сердца ниспослается свет и откровение Всевышнего Бога. И они произносят слова, наполненные глубокими знаниями и тонкими вещами. И им даруется очень сильное упование на Аллаха, и им даруется очень твердая убежденность, и в их сердца бывает внушена, доставляющая истинное наслаждение, любовь к Богу, которая была возвращена в предвкушении встречи с Богом. Если эти личности перемолоть в ступе затруднений, испытаний, то из них не выйдет ничего, кроме экстракта любви к Аллаху. Хазур поясняет: значит, от тех людей, которые размышляют над учением Священного Корана и горячо любят святого пророка, не исходит ничего, кроме любви к Богу. Мир их не знает, и они далеки от Него, и они выше мирских вещей. И Бог относится к ним необыкновенным образом, и посредством них подтверждается существование Бога. Для них открылось, что Бог один, и когда они молятся, Он слышит их молитвы, и когда они взывают к Нему, Он отвечает им. И когда они ищут у Него убежище, Он бежит к ним на помощь. Он любит их больше, чем их отцы, и Он проливает дождь благословений на их дома.
и они узнаются по его поддержке и помощи, внешней и внутренней, духовной и физической. И он оказывает им помощь в каждой области, потому что они принадлежат ему, и он принадлежит им. И эти вещи не бездоказательны. В наше время ключом к развитию также является следование учению Священного Корана. Только верить в это недостаточно. В этой связи Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Истиной является то, чему Всевышний Аллах научил в Священном Коране. До тех пор, пока мусульмане полностью не следуют и не подчиняются повелениям Священного Корана, они не могут получить никакого рода развития. Чем дальше они отдаляются от Священного Корана, тем дальше они отдаляются от путей и уровней развития. Только следование Священному Корану является способом развития и получения наставления». Затем, увещевая свою общину, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Так что остерегайтесь и не предпринимайте ни малейшего шага, противоречащего Священному Корану. Я говорю вам истину, тот, кто пренебрегает даже одной малейшей из 7 сотен заповедей Священной книги, сам закрывает для себя двери спасения». Пути истинного и совершенного спасения были открыты только Священным Кораном. Все остальные книги были всего лишь его тенями. Поэтому вы должны изучать это Священное Писание с предельным вниманием и глубочайшим осмыслением, и вы должны любить его так, как не любили ничего другого. Ибо воистину, как явил мне Бог, все самое хорошее в Священном Коране. Все, что может быть названо хорошим, содержится в нем, и такова истина. Очень жаль тех людей, которые отдают предпочтение перед ним какой-то другой вещи. Источник всякого вашего успеха, благополучия и спасения содержится в Священном Коране. Нет ни одной, даже самой малой духовной потребности, которую бы не смогла удовлетворить эта священная книга. Свидетелем истинности или ложности вашей веры в день суда будет Священный Коран, и кроме этой книги под небесами нет никакой другой книги, которая могла бы вас наставить. Бог оказал вам большую милость тем, что Он даровал вам такую книгу, как Коран. Поистину я утверждаю, что если бы эта книга, явленная вам, была оглашена христианам, то они не погибли бы. И если бы эта милость и наставление, дарованное вам, была бы дарована иудеям вместо Торы, то некоторые секты из них не стали бы отрицающими судный час. Так что цените эту великую милость, которая вам дарована. Это драгоценная милость и великое сокровище. Если бы не был явлен Священный Коран, то весь мир представал бы собой не более, чем нечистый сгусток плоти. Коран является той книгой, по сравнению с которой все другие наставления не имеют совершенно никакой значимости. Затем, рассказывая о важности Священного Корана, он изрекает: «Священный Коран является той чистой книгой, которая пришла в мир в то время, когда в мире распространились большие смуты и были внесены очень многие ошибки в вероучение и в дела религии. И почти все люди были охвачены дурными делами и дурными вероучениями. И на это же указывает Священный Коран следующими словами: «Порча появилась на суше и море». То есть все люди, будь это люди книги или другие, все были погружены в дурные вероучения. И в мире распространилась великая смута, то есть в такое время Всевышний Бог, отвергая все ложные вероучения, не спаслал святую книгу в виде Священного Корана для нашего наставления, в котором содержится ответ всем ложным религиям, и в особенно в суре Аль-Фатиха, которая читается в каждом ракате пятикратной молитвы. В ней упоминается обо всех предыдущих вероучениях. Затем Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Всевластный Бог по совершенному величию своей божественности дал так много обещаний о победе одному смиренному, бессильному, бедному, не знающему, не получившему религиозного воспитания человеку над всеми его противниками, над всеми врагами, над всеми отвергающими, и над всеми богатыми, и над всеми сильными, над всеми властителями, над всеми мудрецами, над всеми философами и над всеми богословами всех религий, что разве кто-то из верующих и ищущих истину могут сомневаться в том, что все эти обещания, содержащие предостережения, которые исполнились в свое время и все еще исполняются, являются делом Бога, а не человека?» Затем, рассказывая об этикете чтения Корана, в ответ на чей-то вопрос о том, как следует читать Коран, он изрекает: «Священный Коран надо читать вдумчиво, с большим вниманием, глубоко размышляя. В одном из хадисов говорится, что часто бывает так, что Священный Коран проклинает читающего его.
Того человека, который читает Священный Коран, но не действует согласно его повелениям, Священный Коран проклинает. Когда читаются те аяты Священного Корана, в которых говорится о милосердии Всевышнего Аллаха, просите милосердия Всевышнего Аллаха. А когда читаются те места, в которых говорится о каре Всевышнего Аллаха, постигший какой-то народ, надо просить убежища у Всевышнего Аллаха от его кары, и следует читать его внимательно и размышляя, и действовать согласно нему. Затем, рассказывая о том, как достичь цели чтения Священного Корана, он изрекает: люди читают Священный Коран безо всяких размышлений и идут дальше. Подобно тому, как пандит, индуистский священник, слепо читает свой фолиант, и его не понимает ни тот, кто читает его, и не те, кто слушает, таким же стало чтение Священного Корана. Читает 2 или 4 части его, но не понимает, о чем читает. В лучшем случае, они читают Священный Коран так, как поют песню, и могут правильно произнести буквы «каф» и «айн». Да, читать Священный Коран приятным голосом и красиво – это очень хорошо. В хадисе тоже говорится: читайте Коран красиво. Но главная цель чтения Священного Корана заключается в том, чтобы понять его истину и обрести глубокое понимание его, и чтобы человек произвел в себе глубокое духовное преобразование. Помните, что в Священном Коране содержится удивительная и истинная философия, и в нем есть одна система, которая не ценится. И до тех пор, пока не следует этой системе и порядку Корана, и глубоко не размышляет над ним, невозможно достичь цели чтения Священного Корана. Затем, рассказывая о том, что благодаря чтению книги Аллаха в сердце появляется любовь к Богу, он изрекает: суть поклонения состоит в чтении Слова Божьего, потому что когда читается книга любимого, тогда это обязательно вызывает любовь у истинного любящего и создает в нем волнение и сильную любовь. Исцеление от жестокости сердец тоже содержится в Священном Коране. Затем он изрекает: человек должен читать Священный Коран как можно больше, и когда он доходит до аятов, в которых содержится мольба, он должен возносить мольбу и желать себя того же, о чем говорится в этой мольбе. А когда он читает о каре, он должен просить у Аллаха убежище от нее. И он должен защищать себя от тех дурных дел, из-за которых были погублены народы. И если сердце жестоко, то для его смягчения есть один способ, заключающийся в том, чтобы снова и снова читать Священный Коран. И в тех местах, где содержится мольба, сердце верующего желает, чтобы это милосердие Бога сопровождало и его тоже. Пример Священного Корана подобен саду, в котором человек берет цветок одного рода и затем идет дальше и берет цветок другого рода. То есть человек должен извлекать пользу, соответствующую тому месту Корана, которое он читает. Затем, рассказывая о том, что поскольку Священный Коран является совершенной книгой, поэтому после него нет никакой необходимости в какой-то другой книге откровений, он изрекает: Священный Коран был ниспослан в такое время, когда все нужды, которые могли появиться, уже появились. То есть все, относящееся к нравственности, вероучению, речи и практическим делам, все было испорчено, и всякого рода чрезмерности и всякого рода смуты достигли своего предела. Поэтому учение Священного Корана тоже было ниспослано на высочайшем уровне. Таким образом, в этом же смысле шариат Фуркана, развлечение, то есть Священного Корана, оказался завершенным и совершенным. В то время как прежние шариаты и религиозные законы были несовершенными, потому что в прежние времена те раздоры и смуты, для исправления которых были ниспосланы эти книги, еще не достигли своих пределов. А во время Священного Корана они достигли своего пика. Так что теперь разница между Священным Кораном и другими религиозными книгами заключается в том, что даже если первые книги были бы защищены от всякого рода изъянов, все равно из-за того, что это учение являлось несовершенным, было необходимо, чтобы через какое-то время пришло совершенное учение благородного развлечения. Но для Священного Корана нет такой необходимости, чтобы после него пришла какая-то другая книга, потому что после достижения совершенства не остается никого более высокого уровня. Если представить, что основные принципы Священного Корана были бы принципами многобожия,
подобно Ведам и Евангелиям, и возникли бы изменения и искажения в учении Таухида, и вместо с этим еще представить, что все миллионы мусульман, которые были установлены на Таухиде, тоже приняли путь многобожия и поклонения Божьим творениям, то, несомненно, в таком случае было бы необходимо прийти новому шариату и новому посланнику. Но оба эти вида предположения просто невозможны. То есть, говорит Хазур, об этом не может идти речи. Далее он изрекает: «Помните, что Священный Коран является источником истинных благословений и средством спасения. Ошибаются те люди, которые не действуют согласно повелениям Священного Корана. Одна группа людей не действует согласно повелениям Священного Корана, потому что они вообще не верят в него и не считают его словом Бога. И эти люди очень далеки от Священного Корана. Но вызывает удивление и большую жалость те люди, которые верят, что Священный Коран является словом Бога и исцеляющим рецептом спасения, но они не действуют согласно его повелениям. Среди них есть много таких людей, которые ни разу в жизни не читали Священного Корана. И эти люди, пренебрегающие словом Всевышнего Аллаха, подобны тому человеку, который знает, что вода какого-то источника чиста, сладка, холодна, и является лекарством и исцелением от многих болезней, и он глубоко убежден в этом, но несмотря на это свое знание, на свою жажду и на свое страдание от многих болезней, он не идет к этому спасительному источнику. Это является его большим несчастьем и невежеством, хотя он должен был бы припасть губами к этому источнику и насладиться вкусом и исцелением его исцеляющей воды. Но несмотря на свое знание, он также далек от этого источника, как и не знающий. И он остается далеким от него до такого времени, пока смерть не приходит к нему и не губит его. Состояние такого человека дает поучительный урок и назидание. Состояние мусульман в настоящее время то же самое. Они знают, что ключом всякого развития и всех успехов является Священный Коран, согласно которому они должны действовать. Но они вовсе не беспокоятся об этом. И когда один человек с большой симпатией к ним и доброжелательностью, и не только с доброжелательностью, но более того, по приказу и указанию Всевышнего Бога, призывает их, они называют его лжецом и даджалем. Может ли вызвать большую жалость что-либо, чем состояние этого народа? Мусульмане должны были еще тогда, и теперь тоже, считать этот великий источник милостью для себя и ценить его. Ценить его означает следовать ему. И затем они увидят, как Всевышний Аллах удаляет их затруднения и проблемы. О, если бы мусульмане поняли это и думали о том, что Всевышний Аллах открыл для них благой путь, следуя по которому они должны получить пользу для себя. Затем он изрекает: «Да, это правда, что еще больше забросили Священный Коран, но тем не менее свет и благословение и его влияние навсегда живы, и всегда новые и новые. И для подтверждения этого я послан в это время. И Всевышний Аллах всегда в нужное время воздвигает своих слуг для его, Священного Корана, защиты и поддержки, потому что Он дал следующее обещание: «Воистину, это мы ниспослали напоминание, и воистину мы хранители его». Сура 14, аят 10. То обещание, которое Всевышний Аллах дал относительно Священного Корана, Он не дал для Торы или какой-то другой книги. Поэтому в эти книги проникли человеческие хитрости. Очень сильным средством защиты Священного Корана является то, что всегда проявляется его новое и новое влияние. И поскольку иудеи совсем забросили Тору, поэтому он не оказывает на них никакого влияния, и в них не осталось никакой духовной силы. И это указывает на их духовную гибель. Затем, увещевая свою общину, с большой болью он изрекает: «Другим жизненно важным для вас учением является то, что вы не должны оставлять Священный Коран подобно книге, преданной забвению, ибо именно в нем и нигде больше ваша жизнь». Тем людям, которые почитают Священный Коран, будет оказана честь на небе. Те люди, которые будут отдавать предпочтение Корану над всяким хадисом, повествованием и всяким изречением, будет оказано предпочтение на небе. Теперь на поверхности земли для рода человеческого нет никакой другой книги, кроме Корана.
И для детей Адама нет теперь никакого посланника и заступника, кроме Мухаммада, избранника. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Это было несколько избранных цитат из Писания обетованного Мессии мир ему, которые обращают наше внимание на важность священного Корана, необходимость читать его и следовать его учению. Я прочитал их для того, чтобы каждый из нас обратил свое внимание к этому, и мы получили как можно больше благословений из этой очень важной сокровищности в этот месяц Рамазан. Как я уже сказал в начале, читайте его и размышляйте над ним. И те аяты, которые вы забыли, хотя кто-то знал их наизусть, повторяйте их и вспомните их. И те повеления, которые оказались вне поля вашего зрения, тоже читайте их и старайтесь следовать им. Пусть Всевышний Аллах дарует нам силы и способность сделать это. После пятничной молитвы я возглавлю поминальные молитвы по двум умершим. Имя первого из них — уважаемый Калим Ахват Васим Сахиб, который был сотрудником спутникового канала МТА. Он скончался 6 июля в результате сердечного приступа. Ему было 54 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. По отцу он был внуком покойного хазрата Хаджи Мухаммада Сахиба, дервиша Кадияна. А по матери он был внуком Саида Садыка Али Сахиба из Сахаранпура, и он был зятем Мубарака Сагы Сахиба, который был миссионером Вакилем Тавшир. Уважаемый Калим Сахиб с самого детства был очень активен в делах общины, когда он еще жил в Карачи. Он был членом комитета местной общины и комитета округа. И когда он был в Абу-Даби, он служил общине на должности заместителя главы общины. Затем в 1989 году он приехал в Англию. Здесь он служил общине в качестве главы молодежной организации региона Лондон. Он также служил общине в финансовом отделе. Он также служил общине на Джалсе Салана. В 1993 году, с самого начала создания спутникового канала МТА, он был одним из первых работников МТА, и он занимался решением технических вопросов, работая в отделе по техническому обслуживанию оборудования. Он также работал в других отделениях МТА и прослужил в МТА до конца своей жизни. Перед смертью он возглавлял отдел переводов. Он являлся одним из первых дикторов, читающим новости и ведущим различных программ. Он имел прочную связь с халифом времени и выполнял свои обязанности очень честно. Он очень хорошо, с любовью и нежностью относился к своим подчиненным и всегда относился к ним с уважением. У него осталась пожилая мать и жена Сару Васим Сахиба, 1 дочь и 2 сына. Его мать написала: «Он очень уважал своих родителей, очень заботился о нас и служил нам, и очень заботился о своей сестре и братьях». Его жена написала: «Я заметил, что мой муж обладал чувством служения общине в истинном смысле этого слова. Он всегда был готов к служению религии в любом деле. И какое бы ни было поручение ему халифом времени, он выполнял его с большой радостью, энтузиазмом и очень энергично. Он был абсолютно доволен любым решением Аллаха, и он также успокаивал других людей в тяжелые времена и советовал им уповать на Аллаха и молиться Ему. Одной из его выдающихся черт было гостеприимство. К нему часто приходили гости, и он с радостью служил им. И они не только приезжали, но он также приглашал и сам. Затем его сестра написала: в его характере не было никакого рода притворства. Еще одним его хорошим качеством было то, что он часто с большим интересом читал книги Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Один из его коллег, Асим Шахзад, рассказывает: «Я проработал вместе с Калем Ахмад Савахим Сахибом 11 лет, и я видел его истинным и искренним сотрудником МТА, готовым отдать все ради Ахмадийского халифата. Будучи одним из первых сотрудников МТА, он никогда не давал новым сотрудникам почувствовать это. И он всегда помогал новым сотрудникам и учил их работать, и относился к ним с большой любовью. Однажды я видел, что он сам убирается в здании МТА. Я спросил его: почему ты сам это делаешь, а не говоришь другим это делать? Он с большой гордостью сказал: когда состоялось открытие этого здания МТА, Хазур сказал, что сотрудники МТА должны также заботиться и о чистоте этого здания. И когда Хазур говорил это, он смотрел на меня, и поэтому я считаю, что этот приказ прежде всего относится ко мне, и поэтому я убираюсь своими руками. Его друг также рассказывает: когда мы просматривали старые записи МТА, на которых читались избранные цитаты Хазрата Обетованного Мессии и его халифов, в которых речь шла о том,
что МТА является таким органом общины, который играет очень важную роль в развитии дела Хазрата Обетованного Мессии мир ему. И увидев эти записи, он начал сильно плакать и сказал: «О, насколько счастливым является Калим, которому Всевышний Аллах даровал возможность делать это дело». Поскольку он имел право взять отпуск, однажды он пришел с заявлением к Атауль Маджиб Рашиду Сахибу, и он сказал ему: «У нас здесь еще много дел, поэтому не берите сейчас отпуск». И он сразу забрал свое заявление и порвал его. Атауль Маджид Рашид Сахиб тоже написал мне, что он порвал свое заявление с радостью, безо всякого чувства сожаления. Имам Сахиб пишет мне: он имел возможность служить общине с большой любовью, искренностью и очень ответственно. Он всегда отдавал предпочтение делам общины перед своими личными интересами и делами. Он был мастером своего дела, и он работал всей душой. Халид Сахиб тоже написал мне: еще при жизни Равили Сахиба, когда он приезжал на МТА для записи хутбы, он сказал ему: «Вы можете приходить в любое время, будь это день или ночь, когда вам будет удобно. Только сообщите мне об этом, чтобы я организовал место для записи». Значит, он всегда был готов к служению, говорит Хазур. Я сам тоже видел его, когда он приезжал вместе со своей семьей на встречу со мной. Он посадил впереди своих детей, а сам сел сзади. Может быть, он хотел, чтобы его дети пообщались непосредственно со мной, и чтобы они тоже имели такую же крепкую связь с халифом, которой обладал он. Да исполнит Всевышний Аллах его желание, и пусть его дети сохранят крепкую связь с халифом. Оба родителя прекрасно воспитывали своих детей. Пусть Всевышний Аллах сделает их детей полезными для общины людьми и будет их защитником и помощником, и даст терпение и стойкость его жене и матери. दिन हो रात हो आ जाया करें, मुझे सिर्फ बता दिया करें ताकि मैं उससे पहले आके वहाँ इंतजाम कर दिया करूँ। तो हर वक्त खिदमत के लिए तैयार रहते थे। मैंने भी देखा है बच्चों के साथ जब मुलाकात के लिए कभी आए मेरे पास तो बच्चों को आगे बिठाया करते थे और खुद पीछे बैठ जाते थे, शायद इसलिए कि बराह रास्त बच्चे मेरे से बातें करें और Имя второго покойного, уважаемый Аль-Хаджа Асим Заки Башируддин из США. По нему будет прочитана заупокойная молитва Джаназа Гаиб в отсутствии тела покойного. А первая заупокойная молитва Джаназа Хазир в присутствии тела покойного. Он скачался 22 июня 2014 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Последние несколько лет он болел раком, но на его лице никогда не было признака жалобы и боли. Он боролся с этой болезнью с большим мужеством и терпением. Он родился в христианской семье 26 мая 1929 года. Он проявлял особый интерес к религии с самого детства. И когда он был молодым, по милости Всевышнего Бога, он проявлял интерес к чтению. И благодаря этому он познакомился с Ахмадиятом, и затем, когда ему было 19-20 лет, он принял Ахмадият. Он с полной убежденностью верил в существование Всевышнего Бога. Он был очень терпеливым, благодарным верующим. То есть представлял собой истинный образ верующего человека. Он имел честь встречаться с различными уважаемыми личностями общины. В 1940 году он встречался с Чодри Зафурлахан Сахибом, и он имел честь встретиться с третьим халифом обетованного Мессии в 1970 году. Асим Сахиб часто говорил: когда я впервые встретился с третьим халифом обетованного Мессии, мне показалось, что он находится в ореоле света, которым сохранился в моей памяти. Он имел честь служить в Национальном комитете общины США, и он также служил общине в качестве местного главы общины и секретаря по проповедованию, и также главой организации Ансаруллах, и работал в городе Сиэтл, США. И он был вынужден жить по 2-3 месяца на корабле вдалеке от семьи. Однажды, когда он получал большую зарплату и наступило время джалсы, он оставил свою высокооплачиваемую работу для того, чтобы принять участие в джалсе. Он всегда участвовал в мероприятиях общины. Однажды случилось так, что он хотел принять участие в мероприятии общины и служить на нем. Он ехал на очень большой скорости, и его остановил полицейский, который, увидев его в шапке, спросил: «Ты едешь в церковь или в мечеть?»
Кажется, этот полицейский был добрым человеком. Он сказал в мечеть, полицейский сказал: «Хорошо, поезжай. И те деньги, которые ты должен был заплатить в качестве штрафа, отдай мечети». И как только он приехал, он сразу пожертвовал $85. Он был очень честным человеком. Когда в Сиэтле строилась мечеть, он пожертвовал большую сумму денег. Это было еще в 70-м году, и говорят, что это была такая большая сумма, на которую можно было купить новую машину. Он обладал сильным желанием к проповедованию, и поэтому в его машине всегда были книги, брошюры и раскладной столик. И куда бы он ни поехал, он раскладывал свой столик, раскладывал на нем книги и брошюры и раздавал их людям. Однажды в общественной библиотеке он оставил книги общины и брошюры. До последнего своего вздоха он беспокоился о развитии общины. Он очень любил общину и халифа времени. Он всегда увещевал людей, как можно больше служить общине. У него осталась жена и 4 детей. Да возвысит его Всевышний Аллах степенями в раю. И его дети продолжали делать те добрые дела, которые делал он. हमेशा तबलीग का शौक था। अपनी गाड़ी में फोल्डिंग टेबल और चंद कुतुब और फ्लायर हमेशा रखते थे और जहाँ भी जाते वहाँ स्टॉल लगाया करते और तबलीग किया करते थे, लिटरेचर तकसीम करते थे। सेटल की पब्लिक लाइब्रेरीज में जमाती कुतुब और फ्लायर उन्होंने रखवाए। आखिरी लम्हे तक इनको जमात की तरक्की की फिक्र रहती थी। बड़ी मोहब्बत थी जमात से, खिलाफत से, और हमेशा लोगों को नसीहत किया करते थे कि जमात के लिए खिदमत करो। आपकी लवाहिकीन में अहलिया और 4 बच्चे हैं। अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद करे और इन बच्चों को भी नेकियों पर कायम रहने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.